Доброй ночи. Есть такой вопросик. Я за Россию или за Украину? Есть такой вопросик. Ты за Россию или за Украину? Я за мир. Причем во всем мире. Я еще с юности поняла, что я по природе космополит. И так Бог меня ведет. Сейчас проповедует Слово Божье. Я говорю по-русски благодарна Богу за его дела на земле, что русский язык понимает немалая часть населения планеты. Вот. И это Божьи пути. Так написано, что мои пути не ваши пути. То есть мы сейчас даже доходим до конфликтов, воюем за территории, хотя Богу это не угодно. Нужно сокрушаться и Благодарить Бога за ту землю, в которой ты живешь. Тем более, что сейчас все признаки последнего времени. Война ⁇ это очень плохо. Это разрушенная судьба, это слезы, это потери близких, детей. Погибшие ребята, мужики на фронте. Это страшно. Люди любят воевать, в принципе, во природе своей. Но больше всего они любят находить жертву. Вот. И Россия, к сожалению, почему-то тоже нашла жертву себе. Сначала Грузию в 2008 году, теперь Украину. К сожалению, нет такого протеста в России, который бы поднял бы массу людей и смел эту э, власть, которая прорвалась еще со времен Советского Союза, где КГБ имела сил. КГБ имела сил. И если кто-то выступал, его сметали. Я считаю, что так убрали Горбачева, который хотел найти мир. Он Благодаря ему прекратилась холодная война. А вот это мое мнение, и я считаю, что я имею право на это мнение. Машина, КГБская машина, она разрушает жизни людей. Сейчас эта организация называется ФСБ, и я молю Бога, чтобы там было много покаявшихся, которые бы плакали перед Богом на колени, что они причастны к такой страшной трагедии, которая сейчас происходит на территории Украины. Страна, которая имеет большую историю, которая когда-то называлась Киевская Русь. Так как Киевская Русь, Россия, покайтесь.